Я должен сначала сказать о том, что было на попечительском совете. Значит, в первую очередь спонсоры клуба, учредители рассмотрели текущее исполнение бюджета за первую половину сезона, то есть за первую половину футбольного года. Значит, в принципе, также был рассмотрен вопрос о мероприятиях по линии УЕФА. В первую очередь нужно сказать о том, что в ноябре месяце проходил аудит со стороны УЕФА для соблюдения, для проверки отчетности, представленной клубом в рамках правил финансового фэрплей. Попечительскому совету были доложены эти результаты. Был также представлен прогноз по 2013 году финансовый, ряд иных финансовых вопросов. Значит, одним из вопросов, который рассматривал попечительский совет, действительно был кадровый вопрос. Значит, всем известно о определенной обстановке, которая сложилась вокруг клуба, внутри клуба. И поэтому попечительский совет и учредители клуба решили внести определенные кадровые коллективы, а именно принято решение об отставке 3 топ-лиц. Это вице-президент клуба Исхаков, главный тренер Бердыев и генеральный директор Громов. Мне поручено внести предложение по кандидатурам на 2 последние должности, а пост вице-президента решено упразднить в принципе. То есть, если краткие итоги попечительского совета, то они таковы. Должен сказать, что в ходе заседания совета члены попечительского совета упомянули или внесли несколько возможных кандидатур, которые могли бы занять соответствующие позиции. И, очевидно, по истечении какого-то времени, после рассмотрения всех этих предложений, решение будет спонсорами принято. Попечительский совет никогда не принимал решения персонально по игрокам, это не его функция, и в принципе в клубе есть должностные лица, которые, скажем так, правомочны и принимают решения, связанные с игроками.